Юлия Друнина, Зинка, памяти однополчанки, героя Советского Союза Зинаиды Самсоновой. Мы легли у разбитой ели, ждем, когда же начнет светлеть. Под шинелью вдвоем теплее, на продрогшей гнилой земле. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Дома, в яблочном захолустье, мама, мамка моя живет. У тебя есть друзья, любимый, у меня лишь она одна. Пахнет в хате квашнёй и дымом, за порогом бурлит весна. Старый, кажется, каждый кустик беспокойную дочку ждет. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Отогрелись мы еле-еле. Вдруг приказ выступать вперед! Снова рядом в сырой шинели светлокосый солдат идет. С каждым днем становилось горше. Шли без митингов и знамен. В окружение попал под оршей наш подребанный батальон. Зинка нас повела в атаку. Мы пробились по черной ржи. По воронкам и буеракам через смертные рубежи. Мы не ждали посмертной славы, мы хотели со славой жить. Почему же в бинтах кровавых светлокосый солдат лежит? Ее тело своей шинелью укрывала я, зубы сжав. Белорусские ветры пели о рязанских глухих садах. Знаешь, Зинка, я против грусти, но сегодня она не в счет. Где-то в яблочном захолустье мама, мамка твоя живет. У меня есть друзья, любимый, у нее ты была одна. Пахнет в хате квашнёй и дымом, за порогом стоит весна, и старушка в цветастом платье у иконы свечу зажгла. Я не знаю, как написать ей, чтоб тебя она не ждала. Ярослава Ячменева.